О, ты и здесь за мной следишь? Привет, дорогой мой зритель. Наконец-то у нас наступила весна. Сняли эти фуфайки. Тепло, хорошо. Занимаемся уборкой. Вот вся красота моего кролиководства. Вот сколько накопилось за зиму. Соседи, наверное, меня убьют. Но ничего, скоро это все мы закроем пленочкой. И будем добывать червей для рыбалочки. Думаю, они у нас здесь будут. Все капает с крыши. Красота. Но снега, конечно, еще чуть ниже пояса, наверное. Такая погодка, конечно, настроение дает. И вдохновение. Уборочкой занимаюсь раз в 3 дня примерно. Получается по 6 ведер драгоценного материала. Тут как-то просили у меня, вернее спрашивали, сколько у меня голов на сегодняшний день. Я как-то давно уже не пересчитывал. Получилось 40 штук. 5 голов это родители. 35 малышня. Ох ты говнюк ты такой, а. Вот как вот они один хрен высыпают весь этот комнат. Кормушки купил хорошие, все равно высыпают. Ой, не знаю, как с ними бороться. Причем хоть один да найдется в семействе, который будет пакостить. Сейчас уберусь, посмотрим, как у меня родственная связь поживает. Вот сколько комбикорма выкидываю. В общем, ничего интересного. Так, сейчас я буду обрабатывать глазки у своих инбридинги, или как они там называются правильно-то, не помню. В общем, родственные связи. Так, закроем. Вот так вот он выглядит. Никаких изменений у него нету. Все хорошо, все здорово. Но глазок хоть один да закрытый. Промою фурцелинчиком и закапаю левомицетином. Это уже не первая процедура, но что-то пока особых изменений я не вижу. Ну, надо размочить хорошенько. И он откроется. Хороший ребенок. Что, мамка, куда полезла? Тоже хочешь полететь? Как я давненько глазки лечил, это, конечно, уже есть видео такое у меня. Но к этим ребятишкам особое внимание, так как они родственные. На улице все капает. Красота. Ну, открывай глазку. Ой, солнышко слепит тебя, да? Ну, в общем, вот так вот. Открывай давай глазку. Стрелочка захрапела.
Уснула, бедная девочка, замаялась. Ну вот, подлечил я всех малышей, все 5 живы-здоровы. Все у них здорово. Завтра, послезавтра еще процедурки повторим. И думаю, все будет нормально. Красавчики мои. Шиншиллят, сироточек я рассадил. Здесь остались 3 пацана. Девочек оказалось только 2 всего лишь в этом гнезде. И там вон еще 2 пацана. В общем, 7 штучек живы-здоровы растут. Ну вот такой вот ролик у меня получился маленький. Особо снимать нечего. Что получилось, то получилось. Строго не судить, прошу. И ты там подглядываешь. Пока.